Знаете ли вы, как управлять своим стрессом? Я, например, не очень, потому что все меняется очень быстро. Мы живем в потоке разных новостей, и при этом нам надо оставаться людьми, нам надо развиваться, и не только самим, но еще и думать о наших детях. Сегодня в гостях мы поговорим о том, как помочь людям развиваться самим и помогать в этом детям, но и не только, на самом деле. В гостях у нас преподаватель, писатель, тренер по личностному росту и развитию лидерских качеств. На самом деле можно продолжать. У нас гости из Испании, Гильєрмо Сімо. Здравствуйте. И Ольга Доровская, переводчица, которая поможет нам понять друг друга, а также и координатор Центра медитации Университета Брама Кумаріс в Одессе. Здравствуйте. Да, серьезная тема, хотя на первый взгляд кажется достаточно легкая. Кажется, мы всегда обговариваем эти вопросы где-то сидя на кухне с родными, но тем не менее не всегда находим ответ, который нужен. Поэтому обращаемся к специалистам, и я очень рада, что сегодня мы с вами обсудим не только, как управлять стрессом, но еще и разные моменты, которые помогут нам в нашем развитии. Итак, как же все-таки можно научиться руководить своими мыслями и эмоциями? How can we learn to manage our thoughts and emotions? Well, first of all, just to say that I have been practicing meditation for over more than 33 years, and so I have reflected and experienced about this topic quite a lot in all of this time. Ну, прежде всего, мне хотелось бы сказать, что я изучаю медитацию около 30 лет, и у меня достаточно большой опыт. Я изучал эту тему на протяжении этих лет. And so what I have learned is that we need the practice of meditation to learn the skill of observing and detaching ourselves from our own thoughts and emotions and feelings. И что я хочу сказать, мы изучаем медитацию для того, чтобы научиться отстраниться и наблюдать за собственными мыслями и эмоциями. Because normally what happens is that we become so engaged and so identified with our emotions and our feelings that these control us. А что происходит обычно? Мы настолько отождествляем себя со своими чувствами и эмоциями, что они начинают нами управлять. And so, for instance, if some anger or some frustration arises, we become totally trapped into that emotion, and then we react on the basis of that emotion. На самом деле, если, например, мы разгневались или у нас есть какое-то чувство разочарования, мы настолько попадаем в ловушку этих эмоций, что начинаем реагировать соответствующим образом. But this is not compulsory. Но никто нас не принуждает. We can learn the art of observing the emotion and being able to separate ourselves from that emotion. Мы можем научиться такому искусству наблюдать за своими эмоциями и отделять себя от них. And then be able to decide, to judge and decide if I want to identify myself with that emotion or I prefer to reconnect with my inner peace. И потом уже решить для себя, хочу ли я отождествлять себя с этой эмоцией, или я хочу оставаться в состоянии внутреннего покоя. Emotions are there, but we can develop the capacity of mastering our decisions and our responses, even in spite of the emotions that are there. Эмоции присутствуют, но мы можем стать хозяином, который сам решает, что ему с этими эмоциями делать. Каким образом? То есть погружаясь и отстраняясь, да, немножечко не отстраняясь, наверное, отделяя себя от этих эмоций. How can we do this? We need to detach ourselves from those emotions. We need to practice all of this. Это все нужно практиковать. Я так понимаю, что практика нужна и для того, чтобы улучшить качество, скажем так, своих мыслей и улучшить отношения со своими родными, и как вообще вот наше существование связано непосредственно с тем, какие у нас отношения с нашими близкими людьми, родственниками, например, друзьями, близкому окружению. And we need to practice this so our thoughts are more good quality, and also what should we do to improve our relationships with our dear and near ones, and how our this being, our presence, influence all this. Okay.
So what we need to practice in meditation is what we call the stage of the observer, the detached observer, which means like being really deeply connected with your own inner peace, and from there, detach yourself from all the other thoughts and emotions and feelings that are arising in ourselves. Мы практикуем состояние отрешенного наблюдателя, то есть мы как бы отстраняемся от всех этих мыслей и эмоций, мы находимся на каком-то расстоянии от них и наблюдаем за ними. One of the key aspects of our meditation is that we consider that our true, real nature is peace. Самый главный, ключевой момент в медитации, который мы практикуем, это то, что мы считаем себя изначально воплощением покоя, спокойными существами. So we need to strengthen this experience of our real inner peace so that we can keep that stage as long as we can. И это внутреннее состояние покоя нам нужно усиливать, чтобы мы могли находиться в нем настолько долго, насколько мы пожелаем. And when we are truly connected with that inner peace, then we can become the observer of other things that arise internally. И когда мы связаны с этим покоем внутри себя, тогда мы можем наблюдать за тем, что происходит вокруг нас. And so then in relationships with our dear and near ones, we learn the art of improving the quality of our response, our interaction. И в отношениях с нашими близкими мы можем улучшить качество реакции на то, что происходит. But yesterday I gave a talk about this, and I introduced something that many people don't understand, which is the quality of detachment. И вчера у меня была лекция, и я говорил там о том, что, как мне показалось, некоторые недостаточно поняли, и это качество отрешенности, отстраненность. And there was a lady that said, "How can I be detached from my partner?" Была женщина, которая спросила, ну как я могу быть отрешенной от своего партнера, супруга? And I told her, in fact, if you want an harmonious relationship, you need to be detached. Я сказала, если вы хотите, чтобы ваши отношения были гармоничными, вам нужна определенная отрешенность. What means to be detached? Что же значит быть отрешенным? Detached doesn't mean that you don't love or you don't care. Это не означает, что вы не заботитесь о человеке, вы его не любите. Detached means that you learn to love, but at the same time give a healthy space in the relationship, so that you don't become so influenced by the mental or emotional stage of the other person. Отрешенность означает, что у вас есть любовь к этому человеку, но вы соблюдаете определенное пространство для того, чтобы он мог быть самим собой. Это помогает этому человеку. So this can be for a couple or for, in fact, any close relationship. Это может быть и в супружеской паре, это работает в любых взаимоотношениях. But if, for instance, the other person is in a bad mood, why should I lose my happiness and become influenced by his or her bad mood? Но если другой человек, у него сейчас плохое настроение, почему оно должно влиять на меня? But if we are too attached and too stuck, too glue, or too Соприкасание, наверное, соприкосновение. Если мы influenced by each other, then the emotions that one has influence my state. So the other person has a bad mood, and that affects me, and I don't like that the other person, because we are too attached. Но если мы слишком привязаны друг к другу, слишком погружены в друг друга, то у другого человека что-то плохое происходит, и это очень сильно влияет на меня. Then I say to the other person, why do you treat me like this? Why do you speak to me like this? И он, может, ведет по отношению ко мне себя не очень хорошо, и у меня появляются такие чувства. Почему ты мне говоришь так? But I don't give the other person the space to and the freedom. If that person needs to be in a bad mood today, it's fine. Но мне нужно давать другому человеку какое-то личное пространство. И если сегодня ему хочется побыть в плохом настроении, ну ничего, пусть побудет. What is the real problem? That I don't have enough detachment from the other person to remain unaffected.
Но что происходит? У меня нет достаточной отрешенности от этого человека, чтобы сохранять свое внутреннее состояние. So detachment in reality is like a healthy space so that I allow the other person to experience his, her feelings and emotions, but I take care of myself. I take care of my inner state. То есть отрешенность — это своего рода такое здоровое пространство, в котором я позволяю другим людям чувствовать так, как они хотят себя чувствовать, но при этом я сохраняю свое внутреннее состояние. And so love and detachment are not contradictory, can be both together. You can have lots of love for that person, but also detachment so that you don't become so affected. Поэтому они не противоречат друг другу. У вас может быть любовь, и у вас может быть определенная отрешенность по отношению к этому человеку, чтобы он не влиял на вас слишком сильно. And this is connected with your spiritual development. This love and detachment is a more spiritual attitude. И это связано с нашим внутренним духовным развитием, потому что любовь и привязанность — это пара, она относится все-таки к области духовности. И тем не менее, бывают разные ситуации. Жизнь иногда преподносит нам сюрпризы, не всегда приятные. Нельзя же оставить человека со своими проблемами наедине. Все-таки надо, мне кажется. Yeah, but sometimes life is that something happens, and can we just let a person be with his own problem by himself, herself? You mean that we don't help or we don't care? We don't No, help. this is what I explained before, that it has nothing to do with that. But when I am detached, I am able to stay in my peace and my positivity, and from there, I give the best help to that person. Я это пытался объяснить раньше. То есть прежде всего мне нужно находиться в своем таком спокойном, сильном состоянии, и только тогда я могу помочь другому человеку. Now, if one person is in sorrow, and because we are attached, I become sorrowful also, then we have two persons with sorrow in the world now. Например, один человек печалится, он расстроен, и сейчас я тоже, из-за того, что мы связаны, я получаю эту эмоцию печали, я тоже начинаю печалиться. Вот был один человек печальный, стало два. And we can even influence more people, so there will be more sorrow in the world. И мы можем повлиять еще на других людей, печаль в мире умножится. And so what is the benefit of that? И в чем польза? But if I stay in my positivity, in my peace, then maybe I can motivate, influence the person I love to change his mental state. Но если я нахожусь в состоянии такого внутреннего покоя, может быть, я могу вдохновить этого человека, изменить его состояние, его настроение. I think there is a confusion in certain beliefs that if you love one person, you have to suffer with that person, if that person suffers. Но в наших культурах есть такое убеждение, что если мы любим кого-то, мы должны вместе с ним страдать. And in my opinion, that's completely wrong. Но я считаю, что это абсолютно неправильно. You can love a person, but you don't need to suffer because that person is suffering. Вы можете любить человека и не обязательно страдать, потому что он страдает. You have to do something to elevate, to change the attitude of that, whatever you can, but no need to suffer. Вы можете делать все, что в ваших силах, чтобы этого человека как-то поднять, изменить как-то его внутренние отношения, но при этом не обязательно вместе с ним страдать. If you are happy, peaceful and content, the whole world benefits from that. Если вы счастливы, вы довольны, то весь мир получает от этого пользу. And of course, the person that is in sorrow. И, конечно же, человек, который вот сейчас находится в печали. И все-таки мне кажется, что сегодня очень много стрессов в мире, к сожалению, от которых мы не можем отстраниться. Особенно я говорю как журналист, работающий в новостях, и который видит, сколько всего происходит. Мне бы, например, я думаю, что многим, кто нас смотрит, хотелось бы научиться управлять стрессом. Возможно ли это? И есть ли какие-то способы? There's a lot of stress in the world, and she as a journalist knows this very well. Is there any methods how we can manage our stress? I always say the same. We need to meditate. Meditation. We need to make meditation our daily routine every morning when we begin the day. На такой вопрос я всегда отвечаю: это медитация. Мы должны сделать медитацию нашей ежедневной практикой. Because meditation strengthens in a natural way this stage of a more detached observer.
Потому что именно медитация естественным образом усиливает наше состояние отрешенного наблюдателя. and strengthens our power of peace. Именно в этом заключается наша сила, в силе покоя. So then when you go to work, even if the environment is full of stress and people are really in tension, you remain in your experience and you can manage much better. Если вы идете, например, на работу, и вокруг люди напряженные, то из этого пространства покоя вы можете управлять тем, что происходит. But this needs regularity. It's not that you can meditate once a week. You should meditate every day, and even more than once, so that we really strengthen our mental capacities. Но это не произойдет, если вы медитируете, например, раз в неделю. Вам нужно делать это каждый день, и, может быть, несколько раз в день, чтобы ваше ментальное состояние стало сильным. And also we can learn the art of very short meditations. We can learn the art of meditating in 1 minute, in 2 minutes, so that even in the workplace, we can spend some time maybe having a short meditation, but this recharges. Мы также практикуем такие короткие медитации, так, чтобы в течение 1-2 минут даже на рабочем месте мы могли как бы себя перезарядить. Окей. На нас смотрят еще наши дети, и это очень важно, быть в состоянии покоя, не только на работе или где-то там в обществе. Для меня, например, тоже как для мамы 2 детей, очень важно быть спокойной с ними, потому что иногда это очень сложно сделать, когда еще мальчики вот так бегают вокруг тебя, они кажется, что это хаос сплошной, но при этом так важно оставаться вот спокойной. Какой пример мы должны показывать детям, и насколько действительно мы можем передать им какие-то навыки, чтобы они были в состоянии покоя сами? Our children watch us now, and the question is, a mother needs to be in peace, and what will be example that we can show our children? What qualities or what abilities do we possess to show our children good example? Well, it's again what I said before, no? That children will, especially children with a mother, they catch very much the mental stage of the mother. How is the mother inside? No? The emotions and feelings, they are very connected. Так как дети очень связаны со своей матерью, то они очень четко улавливают ее ментальное состояние, состояние ее ума. This is why it's a little bit of a paradox. But instead of thinking about the children, what you need is to think about yourself. И, может быть, это парадоксально звучит, но вместо того, чтобы сначала думать о своих детях, вы должны подумать о себе. If the mother takes care of herself spiritually and meditates and takes care of her mind, the children will get the best energy from the mother. Если мать заботится о состоянии своего ума, например, она медитирует, она занимается какой-то духовной практикой, то дети очень быстро это ощутят. But sometimes the mother may be a little bit tired, a little bit irritated, so many things to do, and so she reflects this irritation towards the children, so that becomes a little problem. Но иногда мать, например, устанет или она раздражена, и она вот передает эти чувства детям. So it's interesting, but it's not so much about what will I do with the children, but what do you do with yourself? То есть это больше, мой ответ больше о том, что нам нужно делать с собой, чем что нам нужно делать с детьми. And then the mother will play the role of a mother in the best way possible. В этом случае мать будет играть роль лучшего, она будет лучшим примером для своих. And sometimes children are naughty, they are not obedient, and the mother will be able not to be so affected by that. And how to manage those children, no? А когда дети непослушны, то ее не будет это настолько захватывать, так что она даже справиться с ними не может. Because otherwise, sometimes children are very clever and manipulate the mother. Потому что частенько дети, они очень умные, они манипулируют своей мамой. They know how to cry to get something from the mother. Они знают, как поплакать, чтобы получить то, что они different хотят. strategies they have. То есть у них есть разные методы. It's good also a little bit of detachment to understand that. Поэтому хорошо тоже немножко отрешаться от этого, чтобы понять, что же происходит. And then you can decide what to do. И тогда уже решать, что же здесь делать. Maybe to give them always what they want is not the best strategy. Потому что не лучший метод давать им всегда то, что они хотят. Sometimes with love, you have to put certain limits to the children. Иногда teach them a little bit. Иногда нам нужно ограничивать их, учить их чему-то, но с любовью.
even if they shout. Даже если они... It's good for them, it's healthy. На самом деле это здоровая практика. I have seen children that the parents give them anything they want, no? Я видел таких детей, которым родители дают все, они потакают им. And they become very problematic. И потом у них возникают большие проблемы. They don't really develop personal, how could I say, they don't really develop personal will to do things or motivation. They are spoiled. У них нету воли, желания делать что-то самим, так их испортили. Спасибо огромное за то, что вы пришли к нам. Действительно, важные вопросы подняли и важные ответы дали. Гильєрмо Сімо, преподаватель, писатель, тренер по личностному росту и развитию лидерских качеств. Ольга Доровская, переводчик и координатор Центра медитации Университета Брама Кумаріс в Одессе. Спасибо огромное еще раз. Спасибо. Это был дневной эфир на 7 телеканале. Провела его с вами Татьяна Милюмко. Всего доброго вам.